Надоело храпеть? Тогда эти упражнения помогут тебе избавиться от храпа, а тем, кто спит рядом, от желания тебя прибить. Открываем рот и высовываем язык как можно дальше вперед. Желательно при этом говорить какой-нибудь звук, например, и. Далее мы упираемся кулачком в нижнюю челюсть и начинаем толкать кулак вперед. Возвращаемся мы тоже на сопротивлении. Кулачок толкает челюсть, а мы сопротивляемся. Делаем, соответственно, так 20-25 раз. Открыли рот пошире и вращаем нижней челюстью 10 раз в одном направлении и потом 10 раз в обратном. Зажимаем карандаш сильно-сильно зубами и держим 2 раза по 30 секунд. А если видео тебе было полезным, подписывайся и ставь лайк. А я пока карандаш подержу в зубах.